Такие близкие по размеру умные часы одного бренда с шикарным внешним видом, удобными ремешками, одинаковой программой для управления с телефона и приблизительно одинаковыми функциями. Amazfit упорно пытается нас всех запутать, ведь цена у устройства стала ниже, так же как и уменьшился функционал, да и спутники GPS Amazfit GTR ловят в разы медленнее Стратосов. Не верите? Сейчас докажу. Tube279, всем привет, вы на канале Польза.нет, и сегодня я расскажу вам о двух довольно дорогих девайсах бренда Amazfit, которые с первого взгляда могут показаться вам абсолютно одинаковыми, но это совсем не так. И первое впечатление, что умные часы Amazfit GTR являются следующей ступенькой для развития модели Amazfit Stratos, через 10 минут развеется как утренний туман над озером. Статус, внешний вид и универсальность. Да, на той и на другой модели этих часов не написано, сколько они стоят, но людей, которые посчитают их внешний вид дешевым, просто нет. И возможно, вам это не особо важно, но любой продукт должен выглядеть соответствующе своей цене хорошо. И на этом я заканчиваю свои размышления над тем, как именно я провел лето. Как всегда, кратко, быстро и емко 10 различий между умными часами Amazfit Stratos и Amazfit GTR. И здесь победителей не будет. После обзора вы просто будете знать, в чем у них разница. Первое. Упаковочные изыски. И здесь основная мысль не в том, чтобы вывести вас из себя или забить время у ролика. Основная идея здесь в том, что упаковка умных часов Stratos — это прототип коробки от умных часов Nexa от Amazfit, который я недавно обозревал. Строго, дорого, чинно и в черном. И хотя внутренняя часть коробки у них чем-то похожа, и та и другая белая, напоминаю, что модель 2S у Стратосов идет в черной упаковке, и она практически копия Verge 2. А вот ассоциативные ряды у коробки модели Amazfit GTR совсем другие. Абсолютно белый перфорированный картон с единственной надписью. Как вы думаете, у каких часов Amazfit была такая упаковка? Правильно, у Amazfit Bip. И если здесь намек у производителя довольно пространственный, дальше сходство между этими двумя моделями Stratos и GTR будет меньше и меньше. Второе, цена. И она здесь совсем не приблизительная, во всяком случае для меня. В официальном магазине Amazfit на Алиэкспрессе, ссылка на которую у меня будет в описании к видео, даже на момент старта продаж Amazfit GTR стоит всего $149, а вот Amazfit Stratos стоит $163. И вы, может быть, и скажете, что разница в 10% не критична, на что я с чистой совестью могу парировать. Стратосы появились 12 декабря 2017 года, и с момента их выпуска прошло уже более 1,5 лет, а новинка от той же фирмы после выпуска в итоге стоит дешевле. И здесь секундное отступление от того, что подписчики меня довольно часто спрашивают про Stratos. Для тех, кто не знает, модели Stratos 2 не существует. Stratos по-другому называется Amazfit Sportswatch 2. И единственное, у этой модели есть премиум серия Huami Amazfit Smartwatch 2S, обладающая теми же характеристиками, что и стандартная версия Huami Amazfit Smartwatch 2. Но у нее красивая, немного другая черная коробка, сапфировое защитное стекло в отличие от минерального в обычной версии. И в комплекте идет еще кожаный ремешок. Силиконовый, как в обычной версии, спрятан в крышке коробки часов. И все, больше разницы нет никакой. Третье, автономность. И здесь, как говорится, сразу в глаз. Все просто. У Стратосов аккумулятор на 290 махов и автономность максимум на 5 суток. По факту при активном использовании хватает только на 4 дня. У GTR аккумулятор на 420 махов, автономность на 24 дня. По факту, если сидеть в этих часах постоянно, 13 дней они у вас проживут. Плюс GTR могут выдерживать 40 часов работы в режиме отслеживания трека, что более актуально для походов или соревнований по суточному бегу. В Стратосах батарея литий-ионная, в GTR-ках литий-полимерная. И по автономности, как вы уже поняли, GTR очень напоминает нам Amazfit Bip. Кстати, кто не подписан, подписываемся. На канале больше 250 обзоров на разную технику. Каждые 2 недели розыгрыши умных браслетов. А сейчас идет розыгрыш умных часов Amazfit Bip. Полные условия в описании к видео. Четвертое. Экран. Трансфлективный дисплей у Amazfit Stratos против AMOLED дисплея у Amazfit GTR. Кратко про дисплей Stratos. Диаметр 1,34 дюйма, технология Reflective Low Power Color Display, разрешение 320 на 300 точек, экран емкостный. TTH экран от GTR для версии в 47 мм это 1,39 дюйма AMOLED экран, разрешение 454 на 454, плотность 326 пикселей на дюйм и тачскрин. Из цифр видно, что у GTR экран больше и, конечно, обладает большей яркостью и четкостью. На данный момент watchface'ов у Стратосов, конечно же, больше, но по внешнему виду он значительно проигрывает. Но значительно выигрывает вот
отклики у экрана дисплея. Часы на свайпы этапы реагируют значительно лучше и быстрее, чем у GTR, притом без каких-то там подлагиваний. И здесь я обязан перейти к следующему пункту, хотя это и относится к экрану. Пятое. Функция Always On Display. У GTR она отсутствует, и неясно, появится она или нет. И это значит, что если на Стратосах основной экран виден всегда, притом на солнце, как вы понимаете, у Стратосов экран читабельнее в разы, чем у тех же GTR, потому что он трансфлективный и отражает свет. У GTR для активации информации на экране нужно будет либо поворачивать запястье, притом это работает 2 раза из 3, либо активировать экран кнопкой, что довольно сильно начинает раздражать вас уже на второй день. Возможно, я говорю об этом довольно поздно, но цель этого сравнения не выбрать из этих двух девайсов лучший, а рассказать вам о различиях и аргументировать свое же заявление, что это абсолютно разные устройства с одной целью, но достигающие ее разными средствами. А про Стратосы я, возможно, более тепло отзываюсь, потому что бегал, прыгал и плавал с ними уже целый год. Шестое. Альтернативы. Здесь я просто хочу уточнить для тех, кто пока не разбирался. Обзоры на Amazfit GT-R и Amazfit Stratos есть отдельно на канале, и в сравнении я использую именно эти модификации данных моделей. У модели Amazfit GT-R есть еще модификация размером 42 мм, а не 47 мм. И несмотря на ее привлекательность, я не считаю нужным рассказывать о ней в сравнении от того, что основной плюс данной модели – это автономность, а в 42 мм она урезана вдвое. И чтобы подытожить многообразие, у GTR 3 варианта исполнения в диаметре на 47 мм. Это алюминиевый сплав 36 грамм веса, нержавеющая сталь 48 грамм веса и титан 40 грамм веса, опять же без ремешка. И еще несколько вариантов в 42 мм. GTR продается в черном, серебристом, белом, золотистом и розовом исполнении. В перспективе GTR еще выпустят часы с нежно-розовым корпусом, белым или розовыми ремешками и стразами Сваровски вокруг экрана. Но это, я так понимаю, для девушек и только в 42 мм. Даже о девушках на этот раз Amazfit подумал, что похвально. У Стратосов, как я уже говорил, их только 2, притом внешне без различий. Седьмое. Совместимость с датчиками. Здесь все просто. На данный момент у GTR нет возможности для подключения внешних датчиков, и вряд ли она появится, что делает их практически бесполезными для серьезных занятий спортом с отслеживанием пульса через нагрудник. Понятно, что у обоих устройств есть пульсомер на запястье, и работают эти пульсомеры по моим тестам примерно одинаково, а именно до 160 ударов в минуту пульс считают правильно. Потом начинается вакханалия у обоих. Восьмое. Дополнительное программное обеспечение. Конечно, у вас возникает вопрос, можно ли на эти часы устанавливать сторонние программы. Отвечу, что на Stratos да, на GTR нет. И возможность установки программ на GTR не предвидится. Но здесь необходимо отметить, что Stratos в принципе допилили только через полгода выпуска. И количество программ, совместимых с этими часами, не так и много. Как вы можете заметить, устанавливать ПО на Стратосы очень просто. Самое интересное, конечно же, смотреть на них фильмы, хотя, если честно, это еще то извращение. Девятое. Альтернативные функции. Оба, конечно же, могут быть GPS-трекерами. Отслеживать пульс, расстояние. Здесь есть два важных момента. Ни в тех, ни в других часах нет отслеживания такой активности, как беговые лыжи. И только в часах GTR есть функция отслеживания плавания в открытой воде. В Стратосах только бассейн. Помимо этого, на Стратосах присутствует собственная память, в которую через кабель зарядки вы можете закидывать музыку, после чего вы можете подключить к Стратосам по Bluetooth беспроводные наушники и бегать под нее, отслеживая пульс через ваш кардиодатчик, который вы также можете подключить, без необходимости брать с собой для воспроизведения музыки телефон. Да вы даже проводник на Стратосы можете устанавливать и, как я уже говорил, смотреть фильмы. Десятое. Внешний вид и материалы. Для обоих часов подойдут ремешки на 22 мм, притом стандартные. У обоих в стоке идут быстросъемные ремешки. Стратосы выглядят более спортивными, GTR более строгими, в том числе из-за стокового ремешка под кожу, утопленного экрана и меньшего количества функциональных кнопок. У Стратосов их 3, а у GTR только 2. Стратосы — это керамика, нержавеющая сталь, поликарбонат и стекло. GTR — это алюминиевый сплав, нержавеющая сталь или титан в окантовке. У GTR есть еще модуль NFC, но для нас с вами, как вы понимаете, он бесполезен. В обоих устройствах есть компас, таймер, будильник. Да при желании вы можете посмотреть обзоры на них, и более подробно там все функции у меня описаны. Чего нет ни у того и ни у другого, это динамика, камера и микрофона. Но опять же, на Stratos можно повесить наушники беспроводные. Вибры и там средние силы. У обоих 2,5D стекла Gorilla Glass, притом у GTR оно 3-го поколения. В GTR русский язык есть только в глобальной версии, которая по цене ничем не отличается от версии для Китая. В Stratos'ах Bluetooth 4.0, в GTR, конечно же, Bluetooth 5.0. GPS плюс GLONASS у обоих, при этом Stratos, как вы видите, спутники находит в разы быстрее, хотя трек на одном маршруте пишется примерно с разницей всего в 30 метров на 5 километров, что по большому счету незначительно. Работают с одной и той же программой Amazfit, притом на одном устройстве активным может быть только один девайс. Проще говоря, вы можете на одно устройство вешать только одни часы. Резюмировать я бы хотел сегодня тем, о чем вы и так сами подумали.
более. Умные часы Amazfit GTR — это реинкарнация Amazfit Bip, во всяком случае для меня. В более приятном исполнении, но все еще без возможности подключения сторонних датчиков. Если бы можно было использовать в России NFC, так же как в странах бывшего СНГ, это был бы девайс совсем другого качества конкретно для нас. Продолжение серии часов Amazfit Stratos пока нет, но мы с вами, я думаю, очень на это надеемся. Если производитель подтянет их автономность, то он сможет еще лет 5 больше ничего не выпускать. На все умные часы бренда Amazfit, кроме Lite-версии, на канале есть обзоры, сравнения и стримы с более подробными разъяснениями по всем вопросам. И те, и другие часы могут автоматически через стандартную программу Amazfit, кстати, выгружать все в программу Strava без проблем. Кто не подписан, подписываемся. Раз в 2 недели вы можете выиграть фитнес-браслет, а сейчас дополнительно в розыгрыше еще умные часы Amazfit Bip. Полные условия в описании к видео. Сегодня я заказал умные часы от Xiaomi TIC. Какую именно модель, узнаете потом в обзоре. Пишем в комментариях, на что еще сделать обзор, постараюсь купить. Добавляемся во все социальные сети, не забываем лайкать видео, если хотите еще сравнений. Спасибо за просмотр, девайсу да или нет, польза нет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.